Всем здорово. Пись, чуваки. Процесс идет. Вот так вот заделали эту часть. Здесь уже даже подзатерли. И шовчик герметиком обмазали. Здесь так все получилось. Такое начало видоса. Ладно, включимся. Включение. Так. Сегодня, короче, мы вот это закидываем. Сейчас вот это все вырезаем. Вот это вот. С этим попариться пришлось. Текучее отверстие всего лишь в 2 плитках. Ой, геморрой, короче. Сегодня добиваем это. И вот это. Цик. Это я не помню, показывал, не показывал. Ну, короче. Здесь, короче, вот так вот все. Вот такое вот у нас получилось. Люх. Вот это вот. Вот это вот тоже. 2 штучки дорезать. Так. Это я. Что вам сказать? Сейчас, короче, это вот за сегодня попробуем дострогать. А за завтра мы будем пробовать. Я не знаю, сегодня еще буду включаться, не буду. Может, включу еще для полноты видео. А за завтра мы будем пробовать дозатереть все и поставить потолок. Чтобы заказчик сам в субботу уже нанес на полы гидроизоляцию и бабахнул ламинат. Так. Ну, ламинат потом покажу. Принесу одну штучку, покажу, какой ламинат будет. Ну, кварцвиниловый ламинат, короче. Так. Тут уже попробовали искупаться. Все работает, кран поставили. Такой вот кран. Ну, душ, правда, не от этого. Душ, короче, заказали, идет. Фиг ее знает, когда он будет. Пока от старого поставили, от крана. Просто прикрутили душ. А кран вот этот будет стоять. Драгоценность. Ой, драгоценность Михаила Дмитриевича. Ну что, включимся? Я думаю, если мы сегодня это все добабахаем, то, что я хочу, то включимся. А нет, завтра, может, включимся. Короче, это предфинишная уже работа по большому счету. Затирка уже практически вся. Все везде подключено. Осталось половина затирки, чуть-чуть плитки и потолок. Все, что мне добахать осталось. Хотя, в принципе, мне сегодня надо доделать всю плитку, чтобы завтра я мог уже потолок поставить. Завтра съездим, профиль купим, вот этот мелкий, который, я не помню, какой он там, что-то 20, что ли. Ну, короче, он меньше, чем 27 на 28, потолочный профиль мелкий. И забубеним. Точно не скажу, но может быть следующее включение будет уже, в смысле, типа финиш. Хотя тут, в принципе, уже и так все понятно, что как будет. Включимся. Да, потише. Я потише. Блять, ты кому? Короче, у нас финишное включение. Такой санузел у нас получился. Этого нету. Такой потолочек. Люк только сегодня замазали.
короче, я решил снять коротыш небольшой. Как оно здесь все получилось. Оставить, нет особо снимать. Из недоделок. Маслюк недомазанный. Вот этот вот. Ночь пока в процессе. Мы сейчас поэтому проэкспериментируем, как лучше всего затереть. Если с этим завтра все нормально будет, то это также затрем. Полы вот такие. Это пластиковый ламинат. Здесь вот так вот. Ну, водогрейку. Полотенцесушитель не я ставлю. Ну, короче, все, что не доделано, это все не я ставлю, кроме туалета. Туалет после... Нифига себе. Ладно, не суть. Туалет после 15 чисел придет, я его поставлю. А так, на этом моя работа все. Этот проект можно считать закрытым. Заказчик у нас инкогнито. Комментариев давать не будет. Все, короче, вот так вот получилось. Ну, ролик, короче, будет не очень большой. Как говорится, всем счастливо, до новых встреч в эфире. Будем ждать новых заказов. Пока заказов нету. Ну, здесь что-нибудь стрельнет. Всем пока. Да, что бы хотел бы добавить по завершению этого проекта. Во-первых, чтобы меня не троллили, я там сказанул, что типа пластиковый ламинат, ну, короче, это кварцевиниловый ламинат, наверное. Или плитка все-таки, наверное, ламинат. Это первое. По второму, то, что финиш у меня как бы, ну, в принципе, да, я там еще с люками повожусь, но, возможно, я выпущу еще одну серию. Типа это, когда уже дверь, поставят дверь, потому что не я ставлю, а дверники, которые, короче, магазин сам стоит, где эту дверь покупали. Я только, как говорится, только горшок еще поставлю. Ну, возможно, я еще выпущу вот еще один ролик, когда уже будет горшок стоять и дверь будет стоять. Ну, может, еще что появится, не знаю. Сейчас как бы там с финансами туго. Ну, может быть, с финансами будет не туго, и там на момент, когда я уже буду горшок ставить, может, уже и зеркало с раковиной появится, и шкафчик там еще должен быть. Не уверен на 100%, что и такое будет, но возможно. Не исключаю такой вариант. Ну, а так, ну, в принципе, да, он закрыт проект, потому что сильно я там больше ничего такого делать не буду. Работы у меня, как говорится, я говорил, уже нету пока. Мелкий заказик вот у меня есть, надо будет надо узнать, вообще он есть еще или нет. Все, что у меня предполагалось, оно слилось по разным причинам. В одном месте захотели подешевле, ну, захотели, а в другом месте думают, рожают и тому подобное. Хотя, может, и он стрельнет. С Костей у нас не получилось. Как я понял, там какая-то сложная финансовая обстановка нарисовалась. Поэтому, ну, сейчас поищем что-нибудь, может, сейчас что-нибудь и стрельнет. Может быть, серию про гараж снимем, не факт. Если работы не будет, то я в гараже потусуюсь, там поприбираться теперь надо. Ну, а так, в принципе, все я объяснил. Там детей укладывать, поэтому я там шибко сильно не стал снимать, что-то разговаривать. Поэтому-то я решил вот концовку окончательную сейчас доснять дома уже. Ну все, вроде все сказал. Ну все, всем счастливо.